Будь ласка, скажите, как вас звать, и расскажите про себя. Меня зовут Оксана. У меня двое детей. Старший сын после четырнадцатого года уехал учиться в Россию. Он как раз закончил школу, когда началась вся вот эта змея Одни в Мариуполе остались. Всю жизнь там прожила. Никуда особо не выезжала. Работала я в заводе. Потом проблемы со здоровьем начались, потому что ну завод — это горячий стаж у меня был, mm -hmm. я выработала свой горячий стаж и ушла работать в торговлю, работала по 14 часов, mm -hmm. ну, мы работали пять дней через пять дней выходных, mm -hmm. очень удобно было, как маленький отпуск mm -hmm. <надцать> после трудовой недели И первые дни еще город жил своей обычной жизнью, хотя слышались взрывы, выстрелы. Еще город хорошо, ну как, в полном объеме. Шумели машины, ездили автобусы, кричали дети. И 24-го, уже когда начали бомбить на работу, все ехали. Uh -huh. Все ехали маршрутки. И я тоже, у меня рабочий день был. Единственное, что у нас 24-го не, вы, ну, не вышли на работу, естественно, детские сады и школы. Мы пуганы в 14 были году, да. Поэтому как-то никто не знал, что дальше произойдет вообще ужасное. Ник, никто не предполагал. Еще город в осаду не взяли, что могли выбраться люди. И они ну, просто выезжали в город. Лиза ⁇ молодой человек. Он жил в общежитии ближе к центру. После второго числа, когда уже пропала и связь, и свет уже не включали, уже ну, полностью разбомбили. Получается, он 5 числа пришел к нам пешком. Чтобы вы понимали, это пешком идти ему, ну, где-то минут 40 к нам. А он пришел к нам на 23-й и сказал, что к ним приходила полиция и сказали, что в драмтеатре будет эвакуация людей. Поэтому он пришел за нами с Лизой, и мы пошли вместе в драмтеатр, зашли сначала к нему в общежитие, там нам помогли вещи довести до драмтеатра, mm -hmm. тоже мы. И мы с котом, у нас был кот, это наше главное сокровище. Да, переноски не было, мы его в хозяйственной сумке. всю uh -huh. uh -huh. дорогу. Все, что я готовила, холодильник тоже не работал, и получается, я наготовила из всех продуктов, что у нас были. И просто как каждый день подогревали, чтобы не пропало. И я все эти продукты собрала в сумке. И мы пока шли до этого драмтеатра, один на меня так кричали, так ругались, зачем ты их взяла? Зачем? Мы сейчас будем уезжать, эвакуироваться. Напомню, что... Зачем? Ну куда ты все это тянешь? И мы, когда приехали в драйв театр, поняли, что эвакуации сегодня не будет, mm -hmm. и завтра не будет. Они, мама, как хорошо, yeah. что ты все это набрала. Очень много людей было. Там на каждом квадратном метре по три человека. Началось все сверху, а потом начали спускаться в подвал. И в подвале вот эти вот ниши, в которых мы потом ну, были, в которых люди жили, они были завалены. Ну, там шел ремонт, и там стройматериалы, они какими-то железками. И а потом ну, люди просто начали спускаться, и каждый для себя расчищал как бы определенную нишу. Это получается у нас Лиза с Димой спустились, я пока в, ну, в фойе сидела там, вещи сторожила, они спустились и они разобрали. Вот здесь комнатки были, да, вот тут был туалет, вот это вот наша маленькая была, где я изначально была с котом. Потом мы переехали сюда. Вот поддон вот здесь стоял у нас, большой поддон. А это вот так вот, это наше было спальное место. А если относительно двери проема, как? как, Не, как он, как, он как заканчивался один. как раз практически чуть длиннее был, чем, чем проем. Да. Mm. Может, он был и короче, потому что мы дальше доложили вот эти стопки с бумагами. А бумаги откуда всякие? Там архив. Там архив был. Mm -hmm. Там очень много было анкет. Половина подвала читала анкеты актеров. Что там поверхность знает английский, там училась там -то, там работала там-то. Ну, угу. интересно так было. Там не только анкеты были, там очень много было бухгалтерской документации, расчетки. Мы посмотрели, сколько актеры зарабатывали в 80 х Самое интересное, ночь поспим, а ночь все равно крутимся, вертимся. Бумаги посижают. Это у нас каждое утро было. Поели. Попили и постель заново переделывать. потом Тима принес одеяло с общежития. Подушки мы уже застелили. Но бумаги не убирали все равно. На них мягче. Коробка для нашего кота, стул с посудой. Чему на нем пакеты висели наши с продуктами. подвале было тепло. В подвале там как бы там ни сквозняков, ничего не было. Тепло. Поэтому все детей пытались спустить, ну, с семьи детьми пытались в подвал, где где-то обустроить. На этажах, конечно, прохладно, особенно после того, как окна повылетали. Было, конечно, прохладненько. Попробуйте описать один день полностью, вот с утра до вечера. Такой стандартный обычный день просыпались утром часов шесть обычно я шла сразу кипяток уже делали я шла за кипятком делала себе кофе шла курить потом спускалась с детворой еле что было и все я только ходила туда-сюда курить дети не знаю не выходили конечно в магазины еще был момент когда они вот этот зеркальный возле ЦУМа ходили. Я была в фойе, и прогремел взрыв именно вот со стороны ЦУМа. Мне стало плохо, у меня началась истерика. А у нас как раз только первый, первый день вот этот Красный Крест организовал кабинет. Я была первым пациентом. Меня там отваивали, откачивали. Мужики сразу побежали смотреть, что там с этой очередью зеркальный Лиза примчалась, говорит, мама ко мне уже какой-то прибежала, говорит, ты, Лиза, да, вот ее там маме плохо, <laughs> Лиза обратно пошла. Восьмого у нас на Западном разбомбили дом, и пожарные спасали, ну, спасали людей, и всех, кто захотел, всех привезли в драмтеатр. Это 8 марта было, еще мы шутили, что девочки, вот он наш праздник. Сначала оно не было организовано так, как в самом начале. Просто ходили, мужчины, военные открывали магазины, мужчины брали продукты. Естественно, у нас мозгом были вот эти вот семейные пары, забагунские да, фамилии. Они были мозгом, организатором. И все это сносилось к ним, они потом просто ходили по этажам и раздавали людям, ну, кому что достанется. Вот, естественно, не всем хватало, это потом уже со временем организовалась и полевая кухня у нас, когда уже готовили на всех, в гардеробе нам выдавали еду, кипяток, можно было Поставили еще мангалы много, можно было, у кого есть свои продукты, выйти просто готовить на мангалах. Начали привозить магазины, склады, вот эти же все, все вскрывали, рыбу, печень, привозили все. И, естественно, они все это не могли переработать, они просто раздавали людям, а люди уже себе как бы на этих мангальчиках готовили. Ну вот кухня стоит сама полевая, вот это вот, вот. вот. здесь был ли у нас, решетки, ну вот как для гриля, дрова бросали. Ну, большие просто решетки, на которых готовили, ставили кастрюлю. Там есть, по-моему, фотка, да? На полевой кухне работал мальчик Миша. И они там с девочкой встречались. Ну, как бы начали в драмтеатре, подружились. Ну, вроде как у них там чувства возникли. Но он 15 числа уехал ну, вот с этой с большой колонной машин. И я помню, вечером в курилке стоим с этой девочкой, она господи, Мишка уехал. Такое чувство, что я его больше никогда не увижу. И все, и что теперь с этой девочкой? Интересно, живая она, не живая? Что с ней случилось? Она, потому что она тоже на полевой кухне помогала. А это же удары в основном. Их, их привалил в я с драм-театра практически не выходила. Для меня вот эти вот события, когда бомбят, вокруг вот эти взрывы раздаются, мне очень страшно было. Я выходила только на крыльцо покурить, и только ага. это так затишье было. Если вы, получается, каждый день на него выходили? Как-то город менялся, кажется, с каждым днем? Конечно. Конечно, оно все менялось. Оно даже воздух другой становился, какой-то густой, темный когда еще дышать тяжело. Даже так, даже вот на таком уровне ощущения это не из приятных. И выходишь, там горит, там горит. На автостанции все время горело с той стороны. Это мой вид с куринки, с главной. Вот там прямо по курсу автостанции там постоянно что-то дымилось. Постоянно. Она получается дальше, за тысячи мелочей, на пару остановочек. Туда постоянно дым валил. То там где-то в стороне рынок взорвался, это вот по эту сторону. Водание в рынок было, там горело. Потом в Сум попали. Потом, когда в третью больницу попали, тоже дым валил. Самолеты слышно было, да, но я их ну, редко видела, я вообще голову не поднимала. Я в небо начала смотреть числа, наверное, с десятого. Просто слушали все это. Не знаю. Там не поймешь, что происходит. Просто не поймешь, если нет дополнительной информации. По звукам не поймешь, что происходит вообще. Mm -hmm. Военные приходили вечером, говорили. Ну, нет коридора, не пропускают русские, нет коридора, нет коридора. И все, и каждый надеялся. Потом люди начали пытаться уже машинами, у кого свой транспорт был. Пытались уже самостоятельно выбраться. 15 числа очень много людей, практически все машины, все, кто мог, все уехали. Очень много детей. Mm -hmm. Очень много. Если бы они постались, если бы не уехали, это бы жертв было бы в разы больше, в разы, где-то две трети точно у них, угу. потому что опустила сразу, все опустила. Получается, я проснулась утром, еще вышла, поднялась наверх, пошла покурить, взяла кипяточек, угу. принесла детворя чайок, они проснулись. Начали есть, они уже почти доедали. И Лиз, э, Лиза Адима говорит, давай это выбросим. Ну уже, ну как, не выбросим. Ну там немножко осталось. Юшка, она говорит, нет, давай доедим, а потом пойдем посуду помоем. Mm -hmm. И в это время. Я вообще не поняла, что это было. Мне такое ощущение, что я даже не, не услышала его. Мы просто его uh -huh. все почувствовали. Здрогнуло сразу все, посыпалась побелка. Это просто было, это как снаружи было, я, ну, как это, я даже не знаю, как это описать, это вот чувство, это потом уже мы осознали, что на нас упало. Mm -hmm. У меня такое впечатление, что я даже вообще не слышала этого звука, оно все до такой степени вот это вот, даже как оглушило. Побелка обвалилась, кот наш под поддон залез у нас, как мы лежали, мы поддон постелились, ну, а сверху там Дима с общежития принес одеяло, ну, застелили. Все, кот под, под дом спрятались, детвора, помню, сидит, вот это вся в побелке. Себя, естественно, <laughs> не помню. Mm -hmm. Для меня вообще, я вообще не поняла, что это. Mm -hmm. Я вообще не поняла, что произошло. Это Дима уже, бомба. Упала бомба. И он как был, в подвале у нас тепло было, и он, он, как на ночь он раздевался у него пижама. Смешная была, человека-паука. Это было как комбинезон такой uh -huh. <laughs> тепленькая. <laughs> и он ее практически и не снимал. Он только снимал верхнюю одежду, uh -huh. когда спать ложился. Ну, как и нательное белье было теплое. Тепло ему было, мне. и он в ней выскочил, он и пальто свое, и джинс, ну, в чем mm -hmm. все там бросил. Я тоже схватила только сумку с документами маленькую и катаюсь под поддоном вот так вот. Mm -hmm. Он сопротивляется, я его он сопротивляется. Мы когда выскочили с драмтеатра, это люди бегают в панике. И вот тут как раз обвал, где было, вот за этим деревом. Вот камней камни женщина. Ну, вот за этим. У нее, помню, разбита голова была. И она с под этой груды камней торчит просто одна рука и голова. И она говорит, помогите. А на ней просто груды, груды этого драмтеатра, куски драмтеатра. Я попробовала что-то сдвинуть, но оно, но оно неподъемное все. А рядом какой-то мальчишка крутился лет 16. Я говорю, давай поможешь мне. Мы вдвоем, но мы не можем, мы не в силах. А я... я еще почему я хотела вернуться в подвал, Лиза забыла документы. А нам перед этим как раз шарики выдавали светящиеся вместо свечек. И он, ну, как бы остался в подвале. И мне надо было в подвал этот вернуться, забрать документы. И я на эту женщину наткнулась. И я не могу, она на меня смотрит, просит о помощи. Я, я смотрю на нее, и я понимаю, что я ничем помочь не могу. Как вот ей сказать, что я ну, ничем не могу вам помочь? Я говорю, простите, я сейчас помощь позову. И все, я в этот подвал побежала, и этот шарик светит, и Я эти mm -hmm. документы быстро нашла. И все, и мы выскочили, мы еще выскочили, самолет летает, еще где-то бомба падает. мы упали возле, ну как бы там зеленая зона возле драмтеатра вместе с этим котом, с этим, ну схватили, буквально говорю, у нас и вещей не было, по сумке практически с документами, единственное, что Дима взял свой ноутбук, потому что ему мама дарила его. Нет, это у него была самая ценная вещь. То есть все лекарства, все вещи, все практически оставалось mm -hmm. там в драмтеатре. Но эту женщину я никогда не забуду. Это вообще очень-очень это страшно. Mm -hmm. Когда говорят, что погибли люди, это одно. А когда ты видишь, mm -hmm. как это происходит, это совсем другое. нас когда вот к машины эти типа, подобрали, возле Милекина высадили. А там надо было как бы с трассы спускаться еще. Это довольно, ну, так далековато. И перед спуском смотрим, две машины стоят. И Дима в этом костюме Она, к ним бежит. Люди там в этих машинах. Там было два хлопца, они ездили, оказывается, в Мариуполь, вывозили людей просто так, бес, бескорыстно, не за деньги. Один искал там жену, не мог найти. А угу. второй просто с ним, они на двух машинах, они нас спустили в Милекино. Нас там обогрели, тоже люди посторонние совершенно, мы искали жилье, так и не нашли, но хотели там как бы остановиться, вот, и совершенно посторонние люди, они нас взяли mm. к себе в дом, Диму одели в эту курточку, а мужчина на завстали, ну, завод завстали у нас mm. еще был. Ну, там вот эту курточку азовстальскую, штанишки азовстальские мы надели, обули, чаем напоили, кашей накормили. А потом, ну, уже связь появилась, и мы пошли дальше уже своим путем. Перед этим нормально колонны проезжали. Люди взяли, ну, что они в дорогу? Ну, перекусить. Ну, что вечером в Запорожье уже приехали, там нормально по Нет, нас задержали, еда позаканчивалась, вода позаканчивалась. Взять негде на этой заправке, вот. а потом кто-то где-то там поймал интернет и выложил в сеть, что колонна автобуса стоит под Васильевкой. И просто местные жители на машинах, кто что мог, mm. просто, просто привозили нам еду, раздавали. Mm -hmm. Кто что мог, все. И готовую там, и пойти просто детям, хлеб этот, ну просто... Везли. Ну, в общем, как-то как-то выжили. Люди друг другу помогали убираться. Mm -hmm. Все помогали. Дай Бог здоровья всем. Особенно тому водителю, который нас подобрал, когда мы бежали после этого драмтеатра.